Главная вреда НТКУ в том, что поскольку, еще раз повторюсь, структура государственная, то она обречена на то, чтобы колебаться вместе с линией партии. Меняется власть, меняется редакционная политика, точнее фактически ее нет. Мы служим тем, кто платит зарплату. И это многие годы было нормально. У руля Чуть даже лучше. Что за это время поменялось? Мы забыли о том, что такое заказные материалы. Мы забыли э, о том, что такое цензура. Порошенко нам не зарегул, а президент, которому мы платим зарплату. Я ценю так же, то есть мы никого принципиально не лгаем, нет черного пира и нет обязательной обязанности делать белый. И вспомнили, что такое чистая профессия. В том смысле, что мы руководствуемся фактами, мы показываем в разные стороны, мы не предвзято относимся к информации. Главная наша угроза – это финансирование. Финансирование государственное, финансирование крайне низкое. При таких неконкурентных зарплатах на канале остается либо идея, пришли именно вслед за Зурабом Григорьевичем создавать общественные обещания или профнепригодные, которых не возьмут никуда. Собственно, я понимаю, что когда учился в университете, сам мне не хватало вот этого опыта живых э, людей от профессии. Я помню, когда приходили те же братья грузинские, какие у меня были горящие глаза и какие были горящие глаза у всей аудитории. Приходя сюда на кафедру, Выступая перед студентами, я как раз стараюсь зажечь глаза. Рассчитываю ли я, что студенты приедут к нам? Безусловно, рассчитываю, потому что есть потребность привлекать новых людей. Моя личная позиция, мое личное желание, прежде всего, привить интерес к профессии.